сегодня формат съемки. Прикольно. Привет. Давай. Да, бесплатную. Вот, у нас сегодня такой формат. Мы находимся в городе Уфе. Вот, у нас Кристина. Привет. У нас этот гид. И мы находимся в таком замечательном месте. Уже в 4-й, наверное, раз. Это у нас... как называется? Гостиный двор. Да, гостиный двор и арт-квадрат вот в центре Уфы. Привет, меня зовут Кристина, и сейчас мы с вами находимся в историческом центре нашего города. Это южная часть города, а вообще город Уфа похож на длинную гантелю в плане, что представляет собой определенную сложность для единой экскурсии. Очень сложно пешком пройтись от южной части к северной. Город очень длинный. Судите сами. Здесь южная часть города, одна часть гантели, и затем 8 километров идет один из самых длинных проспектов в России – проспект Октября. Это бывший сибирский тракт, по которому, собственно, гнали каторжников в Сибирь. Наш город очень отдален от центра, но особенно по давним временам, да, дореволюционным. Поэтому у нас были и каторжники, и ссыльные, и репрессированные, и, конечно, эвакуированные во время Великой Отечественной войны. Определенные преимущества в том, что здесь был глубокий тыл, сюда фашисты к нам не доходили, поэтому город Уфа значительно пополнился за счет эвакуированных во время Великой Отечественной войны. Но изначально город Уфа вообще складывался как русскоязычный город. Его начало было ниже от Гостиного двора, в районе нынешнего монумента Дружбы. Там находился деревянный Кремль, и вообще город вокруг него строился как типичное средневековое поселение. То есть Кремль, белоснежный Смоленский собор, который, к сожалению, был варварски взорван уже в советское время, в период борьбы с религией. Затем первые 6 улиц Слобод, которые по веерному принципу отходили от этого Кремля, вот как пальцы руки. 6 первых улиц. В конце каждой обязательно была небольшая площадь, на ней обычно стоял храм. Вообще до революции в Уфе было всего 6 соборных мечетей и около 30 церквей. Несмотря на то, что мы считаемся столицей мусульманской республики, на самом деле у нас примерно поровну мусульман, христиан, а больше всего, я думаю, неверующих. Так вот, и поэтому город Уфа складывался изначально как русскоязычный. Почему? Потому что первыми постоянными жителями Уфы были русские стрельцы. Это стрельцы Ивана Грозного, русского царя, который, собственно, и основал наш город. Ему бы это было очень выгодно осваивать новый город в таком прекрасном месте на берегу Белой реки. Мы обладаем там определенными полезными ископаемыми, природными ресурсами, полями, лесами и так далее. А башкирам, с другой стороны, было выгодно получить защиту от русского царя. То есть они получили такой укрепленный город, который помогал им защищаться от врагов. Потому что башкиры в это время были еще кочевыми племенами, и они активно враждовали с другими кочевниками, с казахами, с нагайцами, да и с татарами, собственно. Татарский хан обложил нас данью, налогом, как бы мы сейчас это называем, да. Были хазаров не было уже, вагулов не было в то время. Да. Но вагулы, по-моему, были. Возможно. На древнюю историю я не настолько хорошо знаю. Вот. И поэтому они получили защиту от русского царя и уже поэтому у себя дома платили эту самую дань в виде меда, пушнины и других природных, значит, наших богатств. Вам никто не враждовал с удмуртами? С удмуртами нет, видимо, они видимо, были миролюбивыми. Да. Никто не враждовал с удмуртами. Но вообще в Башкирии, в Уфе более 100 национальностей. Это такой котел из разных народов. В первую очередь это тюрки и славяне, самые большие, значит, такие группы. Финно-угры тоже. И разные тоже переселенцы. Волжские немцы, евреи, украинцы. В общем, у нас есть целый дом дружбы народов, кавказцы, конечно же, где, значит, есть представительство разных народов. Да, болгарский еще у нас есть культурный центр. Вот, поэтому у нас, например, ресторанов кавказской кухни гораздо больше, чем башкирской. Башкирских ресторанов только 3. Те, кто приезжает, обычно хотят полакомиться какими-то нашими национальными блюдами. Да, не всегда это удается. Мы заметили, да. Мы заметили. Да, так вот, про гантелю, значит, 8 километров проспект Октября, а на другой части уже в северной несколько крупных районов. В первую очередь это район Черниковка,
бывший город Черниковск, который присоединился к нам в 1956 году. До него, по-моему, километров 15 даже ехать. Да, не меньше. И микрорайон Инорс. Они возникли как рабочие слободки или как соцгород. Раньше такие вот образования, город в городе, назывались соцгород. И первыми его жителями были рабочие Рыбинского завода авиамоторного. Во время войны, опять же, из маленького города Рыбинска Ярославской области к нам эвакуировали завод. То есть для него еще не было ни стен, ни помещения. Нужно было срочно вот этот стратегически важный объект переместить, причем еще так, чтобы фашисты этого не заметили, что этого важного завода уже нет в Рыбинске. Поэтому его буквально по ночам тайно перевозили станки по, значит, железке. И эти железнодорожные пути то собирали, то разбирали, чтобы было непонятно, куда уезжает этот завод. В итоге станки у нас оказались прямо в чистом поле стоящими, и потом уже вокруг них стали расти стены завода. Сейчас УМПО является градообразующим предприятием. На его основе уже возник потом авиационный университет, ну и вот как бы целый город. Кстати, корпуса авиационного университета, вот они перед нами. Вот этот из стекла и, значит, пластика. Это уже самый последний, современный корпус, а за ним более классический, первый, который возник. Значит, в свое время авиационный университет предлагал на месте гостиного двора, торговых рядов, сделать кампус для своих, значит, студентов. Такая была идея. Почему? Потому что то, что мы видим перед собой, это, к сожалению, новодел, хотя и дословно воссозданный по фотографии. Старые торговые ряды, к сожалению, разрушились уже после революции, превратились в руины. Как они выглядели, можно увидеть в клипе нашего земляка, музыканта Юрия Шевчука «Мертвый город». В 1995 году был снят этот клип на вот руинах гостиного двора. В конце концов, жителям очень надоело такое криминогенное и некрасивое место в центре города. И они начали, значит, обращаться к властям с тем, чтобы что-то сделали. Либо уж окончательно разрушили гостиный двор, либо начали его восстанавливать. Ну и... Да, ну вообще я сколько видел гостиных дворов, я вспомнил, что не только в Питере, да, на Невском, Казани, и вспомнил, что и в Суздале тоже большой гостиный двор. Прежде всего, это точная копия, конечно, на Невском гостиного двора. Все уже по его вот эта вот система арочек такой создавалась. Когда-то внутри выкупались торговые места купцами, которые побогаче, прямо с правом наследования. То есть от отца переходило это торговое место к сыну. Они, конечно, не знали, что когда-то грянет революция, и все это, значит, уже исчезнет. Поэтому выкупали места уже от отца к сыну, от сына к внуку. Ну, до внуков уже, видимо, не дошло. Ну, а те, кто победнее, торговали прямо на верхней торговой площади. Была еще нижняя торговая площадь. Если от гостинки поехать вниз по улице бывшей Большой Казанской, сейчас она называется Октябрьской революцией, то там когда-то была нижняя торговая площадь. Но ее то заливало водой, то она горела, и поэтому ее решили демонтировать. А верхняя торговая площадь когда-то до революции была главным деловым, развлекательным, торговым, конечно же, да и религиозным центром. Здесь прямо на площади находилась часовня Александра Невского. Отсюда уходили, значит, солдаты на различные войны. В общем, кипела жизнь. Ну, понятно. Да, почему подробно рассказываю про гостиный двор? Потому что он, тематически связан, наверное, с, значит, династиями купцов, чьи дома, имения большие находятся на территории арт-квадрата. Поэтому мы об этом говорим как бы так вот в связке. Теперь в продолжении мы, двигаемся в арт-квадрат. Да. Туристический квартал «Арт-Квадрат» начали постепенно делать с 2015 года. Это двое соучредителей, частные лица. Это не государственный проект. И очень здорово, что они решили инвестировать свои средства в обустройство такого исторического квартала. Концепция этого квартала в том, чтобы памятники архитектуры и истории насытить новым содержанием с помощью современных арт-практик.
Поэтому над арт-квадратом работали архитекторы, ландшафтные дизайнеры и, конечно же, художники. Вот в этом сквере мы видим его основную фишку. Это грузовые контейнеры, которых обычно перевозят крупногабаритные грузы по морю либо по железной дороге. Сюда их привезли, специально выкупили, раскрасили в разные цвета, и в каждом из этих контейнеров туристы и гости города могут что-то увидеть. Это либо какой-нибудь перекус, фастфуд, либо сувенирные лавочки, либо еще какие-то небольшие развлечения. Ну и также на территории арт-квадрата, конечно, много фотозон, потому что любит современный человек пофоткаться. Вот за нашей спиной как раз одна из таких забавных фотозон. Один человек плюс другой человек равно любовь в квадрате. Вот эти вот двоечки можно тоже на территории арт-квадрата часто где увидеть. Это такая игра слов, как бы что-то в квадрате, то есть во второй степени. Прекрасно. Идемте с вами дальше. Прекрасное место, да. На самом деле, замечательное такое место. Такие центры роста появляются во многих городах. Вот до Ижевска еще не дошло, но уже идея там тоже растет. Но арт-квадрат, наверное, самое такое замечательное, самое яркое место. Ну, такую же зону я видел в Новосибирске, даже побольше. Ну, честно говоря, туристы бывают в восторге. Я вот вожу экскурсии довольно часто, собственно, круглогодично. И моя самая популярная экскурсия как раз по арт-квадрату. И не только, значит, наши россияне бывают в восторге от этого места, но и заграничные туристы, хотя, думаю, у них такого всего много. Но, тем не менее, далеко уж не каждая провинция может похвастаться такой интересной площадкой. Хорошо, что она у нас есть. Ну и благодаря этому у нас в этом месте сохранилось большое количество памятников архитектуры, и они прекрасно отреставрированы. Но первую такую зону увидел, это был винзавод в Москве. Угу. Да, прямо первое, вот они выкупили бывшую территорию промзоны. Да, я помню, когда они только организовались, да, я там была. А потом артплей, или вот вместе с артплеем появился очень замечательно. И вот я вот по масштабам, ну вот арт-квадрат прямо масштабное место, ну, может, уступает артплею чуть-чуть. Ну, говорят, что квадрат больше на флакон похож. Да, и да, наверное, больше на флакон, но он поменьше, мне все-таки ближе, наверное. Да простят меня владельцы флаконов, ближе артплей. И винзавод, потому что первый был. И такой же вот, и даже больше. Это вот я удивился, в Новосибирске есть. Вот, а больше нигде. Вот прям, чтобы таких ярких больше нигде не видел. Понятно. Почему мы здесь остановились? Чтобы посмотреть на вот это здание. Если выше поднять, то мы увидим там дату. 1880 год. Когда-то здесь, в этой части усадьбы Поповых, находился один из первых электротеатров в Уфе. Назывался он «Фурор». Почему такое название электротеатр, уже немножко для нас непонятное, но зато оно было понятно для жителей того времени, современников. То есть это люди, которые играют как в театре, но с помощью электричества. Кино было таким еще неизведанным искусством, и как раз купчиха Вера Трифоновна Попова, прослышав о том, что братья Люмьер изобрели первый кинопроектор, который тогда назывался биоскоп, это потом уже появилось название кино, кинотеатр, кинопроектор, она решила вложиться в этот бизнес, за которым она видела будущее, и действительно не прогадала. Часть своей усадьбы она отдала под один из первых электротеатров в Уфе. До этого они не были стационарными, потому что это было не очень выгодно. У нас большая часть года холодная, правильно? Поэтому нужно отапливать помещение. И такое большое помещение театра, оно, конечно, требовало большое количество дров, и это совершенно не окупалось вот даже билетами в кино, даже если его каждый день крутить. Поэтому первые кинотеатры, они были временные. То есть это такая палатка, которую ставили на какой-то площади, на ярмарке, вот на Верхней Торговой в том числе. И там кино крутили, а потом забирали с собой и уезжали. А вот стационарный электротеатр появился здесь, и еще один принадлежал братьям Бондаренко на месте нынешнего театра оперы и балета. Тоже был
электротеатр, он был уже такой тематический, как бы мы сказали, триллеры там больше показывали, такого плана фильмы. А здесь уже разные. Ну, конечно, входная группа была не такая, как сейчас, вот мы напротив нее стоим. Сейчас это, естественно, пластик, стекло современное. Когда-то здесь по бокам стояли две скульптуры, изображающие музы. К сожалению, не сохранилось даже фотографий входной группы электротеатра «Фурор». Надо сказать, что этому зданию повезло, потому что и после революции здесь сохранилась функция кинотеатра, то есть только он назывался уже по-другому. Вначале недолго он назывался «Горн», такое более актуальное революционное название, ну а более позднее советское время, многие помнят еще наши родители, бабушки, дедушки, он назывался кинотеатр «Салават». Затем здесь находились разные развлекательные заведения, в том числе Ашхана Бабай, помнится, есть еще фотография такая. Но сейчас здесь некультурная рюмочная Дустар. Тоже неплохо. Сейчас мы с вами идем по улице Бекетовской. К сожалению, это название в честь тоже еще одной купчихи, предпринимательницы Ирины Ивановны Бекетовой не было возвращено. У нас вообще у каждой улицы как минимум 3 названия: дореволюционное, советского периода и уже вот нашего постсоветского современного времени. Хотя было бы очень исторически справедливо, если бы действительно этой улице вернули название Бекетовская. Почему? Потому что Ирина Ивановна Бекетова, будучи уже очень пожилой женщиной, 80-летней, приехала когда-то из Санкт-Петербурга в 1821 году с тем, чтобы помочь нашим уфимцам обрести дом. Что с ними, значит, случилось? Дело в том, что Уфа неоднократно страдала от опустошительных пожаров, потому что пожарные части и, собственно, профессия пожарной появились уже только в 20 веке, а дома изначально были в основном деревянные, да, а огонь был открытым по большей части до того, как изобрели лампочку Ильича, да, поэтому пожары возникали довольно часто. Собственно, и наш изначальный деревянный Кремль тоже сгорел, и его уже в итоге решили не восстанавливать, хотя, конечно, очень жаль, был бы очень интересный туристический объект тоже. Так вот, в 1821 году случился один из самых опустошительных пожаров, когда четверть города просто сгорела. И, прослышав об этом ужасном событии, Ирина Ивановна приехала к нам, чтобы самолично распорядиться своими средствами и основать вот эту вот улицу с домами для погорельцев. Та сторона улицы, она более старая, потому что с этой стороны, видите, уже особняки купеческие идут, а вот там как раз в свое время жили погорельцы. И 2 последних года своей жизни она посвятила прокладке этой улицы, и было бы очень здорово, если бы ей вернулось название Бекетовская. В советское время она называлась Социалистическая, или коротко Социалка, как ее называли горожане. Ну, а в наше время, после смерти нашего классика башкирского Мустая Карима, улице дали его имя, поскольку он здесь жил, отсюда ушел на фронт, там чуть-чуть подальше есть площадь с большим памятником Мустаю Кариму. Ну вот, посчитали, что эту улицу надо назвать так. Но об Ирине Ивановне мы все равно вспоминаем в связи с историей арт-квадрата и теми людьми, которые с ним связаны. Ну вот первое поместье, которое встречается на нашем пути, точнее второе после усадьбы Поповых, это усадьба Абдулатифа Хакимова. Да, у нас за спиной очень наглядно показано, как до революции какая здесь текла жизнь неспешная в этом подворье. То есть приехал он к нам из Вятки изначально по своим торговым делам и выкупил, значит, это поместье. Вот, собственно, сам герой Абдулатиф Хакимов осеняет своим присутствием мечеть, названную его именем Хакимовская. Вообще, по порядковому номеру, это была 4-я соборная мечеть, как я вам сказала в начале, всего до революции их было 6. Так вот, это была 4-я. И она обслуживала большое количество мусульман в этой центральной части города. Еще более тоже довольно крупная мечеть, Тукаевская, или 1-я соборная. Она находится чуть-чуть пониже в исторической части города, возле
висячего моста. Я смотрю, деревянные дома до сих пор сохранились. Вообще на картине видно, что большая часть домов вот деревянные. Вот это вот здорово, что на территории арт-квадрата мы можем увидеть все эпохи развития зодчества. То есть деревянные дома, каменный дом Поповых, через которого мы с вами вошли, и, конечно же, кирпичные дома. Усадьба вот Хакимова, она, видите, справа и слева можно увидеть исторический кирпич. Она первая, с которой в 2015 году арт-квадрат начал здесь укореняться. Когда это произошло, здесь еще жили люди, вот 6 семей на втором этаже. Живут. Я видела же бабушку, она котов запускала с крыши. Это вот мы где входили. Серьезно? Там есть скат, она открыла дверцу, коты выходят на такой же козырек, они гуляют, а потом она окно закрывает, и они туда уходят. Я это в видеоролик вставлю. Ну, это интересная деталь. То есть она живет где-то вот вот там, в усадьбе Поповых. Да, ну вот этот дом, он точно уже переселен. Последний, кто отсюда выехал, это некто Василий Грачев. Он жил как раз под куполом. Потому что очень интересен этот дом еще в архитектурном плане. Вот этот вот большой купол, видно его, да, наверху. Сейчас подсветим. Ага. Это не просто, архитектурная деталь, это так называемая придомовая мечеть. То есть для своей семьи купец Хакимов создал мечеть прямо дома, чтобы даже через дорогу не переходить 5 раз в день, как положено истинно верующим мусульманам, осуществлять намаз. Поэтому это вот довольно, наверное, утомительно. Поэтому такая вот придомовая мечеть возникла и стала изюминкой этого здания. Да, ну вот я сколько путешествовал, вот чтобы увидеть все эпохи на одной улице, это 2 города. Это было, я 3 года назад посетил Новосибирск, удивился, когда ты на одной улице видишь дом Екатеринской эпохи, там может быть Николая, тут же Сталинка, тут же Хрущевка и Стекляшка. И все это прямо такой винегрет на одной улице. Капром, так называемый. Да, и это я увидел буквально неделю назад в Перми, когда был. Тоже на центральных улицах выходишь, и ты прямо видишь 3-4 эпохи. То есть ранний Советский Союз, поздний и наша эпоха, и там две эпохи. 1853 год и 1910. Поэтому я всегда и говорю, только 2 города сохранились вот с такими вот, получается, 3-й. Поэтому я всегда и говорю туристам, что большой город – это такой слоеный пирог, где разные слои друг за другом идут, а то и на одной улице можно заметить. Ну, про Москву мы не говорим, Москва там сейчас солянка. Там ну, это сразу, да, само собой. Хотя Москву так перестраивали уже там, по-моему, екатеринских времен, то есть 911 год я видел, но чтобы моложе 1893-го так и не встретил. Наверняка есть, но я не встречал. А вот прямо в Питере, Новосибирске прямо еще есть. Есть. Понятно. Про Питер, да, я была в Новосибирске. Но надо сказать, что здесь, в южной части нашего города, в основном, конечно, остались дореволюционные особняки. Кирпичные, каменные и деревянные. Как раз за деревянную Уфу мы много боремся. Наша группа «Архзащита Уфы», общественная организация, а также Том Сойер фестиваль по воссозданию исторической среды. Наверное, вы слышали про такое. Трудно сохранять деревянные дома. Тут, наверное, может быть, со временем проще делать реплики. А почему трудно? Не надо, это вредные идеи. Что значит реплики? Это значит новоделы. Подделка – это не совсем то, что оригинал. Согласен, да. Вот, поэтому... Нет, если есть технологии, сохраняющие дерево... Деревянные дома, они очень крепкие. Сейчас мы, чтобы доказать мои слова, перейдем тогда на другую сторону улицы. Там как раз у нас сгорел кусочек дома, и мы увидим, насколько он крепкий изнутри. Давай. И что это в основном миф о том, что деревянные дома разрушаются от времени и так далее. Ну, если в них не жить, то... Но если плохо за ними следить, и кирпичные разрушаются, через 100 лет кирпич может просто рассыпаться, если его не обрабатывать должным образом. Но вот сейчас есть пескоструйная техника, да, например, вот этот вот дом, усадьба Хакимовых, она выглядела ужасно, то есть в советское время за ней не следили. Там были наслоения, слой на слой, штукатурка, потеки краски, чего только здесь не было. И посмотрите, какой замечательный, как будто действительно новенький кирпич мы сейчас видим перед собой. А этому кирпичу больше 100 лет получается, да. Поэтому все возможно, если захотите. Здесь я немножко остановилась, чтобы посмотреть, опять же, на примере вот этой оригинальной крышки колодца. То есть арт-квадрат на своей территории сделал несколько видов крышек колодцев, чтобы нам было наглядней. Мы видим, что этот квартал действительно квадратный в плане, потому что
Город развивался с конца 19 века по плану Вильяма Геста. Был такой градостроитель и инженер Сметанин тоже ему помогал, который придумал вот эту знакомую нам сетку кварталов, когда одна улица пересекает другую и образуются квадраты либо прямоугольники в плане. Это еще не со времен Петра. Питер это еще даже с античности, потому что на самом деле это называется гипподамова сетка. Ну, да. Но вот она была приспособлена для, значит, развития городов, потому что до этого это были слободы, как я говорила, такие отдельные, а потом это уже стало более такое гармоничная, слитная постройка. Ничего гениальнее до сих пор не придумали. Поэтому сейчас 21 век, и все еще мы развиваемся по плану Геста фактически. Хотя, конечно, есть вот эти вот точечные постройки там из пластика, стекла, вот эти капромы, там замечательная, в кавычках, эклектика 90-х годов, да. Ставлю свои 5 копеек. Давайте. Например, мне нравится Ижевск, да, его строили. Ижевск, да, годов. была там. Там широкие улицы, и форма квадратов создает удобство при перемещении, плюс 2 центральные магистрали. Но вот я оказался в Краснодаре, и там это превратилось в какую-то пытку. То есть идешь 100 метров, потом 5 минут светофора, 100 метров, 5 минут светофора. Получается, и 5 долгие минут такие идешь, светофоры, да, да? 5 минут стоишь, 5 минут идешь, 5 минут стоишь. Единственный там транспорт — это трамвай, вот такой вот, который скользит на сквозь. Вот трамвайчик у нас, к сожалению, не сохранился, хотя это очень интересный электрический вид транспорта, да, такой туристический, можно сказать. Ой. Что когда-то трамвай проходил по всему городу, несмотря на его длину. То есть по проспекту Октября шли трамвайные пути, по улице Ленина, и вот здесь возле Гостиного двора было кольцо трамвайное, он поворачивал и шел обратно. Недавно были в Гонконге, там двухэтажные трамвайчики, причем 1900 какого-то года. Вот ну, это там здорово. и такси 1040-летние ездят. Ну вот в Стамбуле тоже вот этот вот трамвай вот тоже они прямо, туристический. да, вот с ними тепло, уютно, и у них он хорошо вписался, потому что на них очень быстро перемещаешься по городу. Ну, пробки, все прочее, и вот прямо на трамвае удобно. Ну вот проблема в том... Ижевске тоже трамваи еще живут. Да, я знаю. Да и в Екатеринбурге тоже активный вид транспорта. Проблема в том, Пробки, что у да, нас, у нас карстовые породы земли, и у нас невозможно метро отстроить. Поэтому метро у нас начали строить в 80-е годы, давайте потихонечку пойдем, но затем его закопали обратно, потому что вот были обвалы, это небезопасно. Хотя нам, как городу-миллионнику, метро положено. Понятно, что никто не рассчитывал, что такое количество транспорта будет, да, сейчас у каждой семьи уже по несколько личных автомобилей, что когда-то пробки станут большой проблемой большого города. Ну, здесь тяжеловато ездить, но единственное, я заметил, только с мостом пробки. Так по городу час пик. Ой, нет, много. Много? Ну, да, вы, наверное, просто не встревали. Ну, после Москвы, мне кажется. После Москвы не берем, это отдельное государство. Вон туда сейчас перейдем. Это не считается. Вот, поэтому, лишившись метро, нам что пришлось? Расширять дороги. То есть поэтому были демонтированы трамвайные пути с проспекта Октября, чтобы освободить еще одну полосу и чтобы вот быстрее хотя бы по проспекту можно было передвигаться. К надземному перейдем, потому что надземный вид транспорта. Ну вот поговаривают о том, что там какое-то наземное метро сделать, какой-то скоростной трамвай, еще что-то в этом роде. Я видел в том же Гонконге, Сингапуре, прямо сквозь старинные кварталы либо сквозь дом. Если дом высотный, то сквозь строят. Но это дорого, я так понимаю. Ну да. Проще. Поэтому пока да. Вот мы подошли к дому Андрея Нефедова. Как раз вот эта часть улицы, она более старенькая. Как раз здесь и жили в свое время погорельцы. На углу дома мы видим, значит, гостиницу «Россия» бывшую, доходный дом Сергея Львовича Сахарова. А это дом небольшого, небогатого купца, не такого, как Хакимов, Попов, Сахаров. Он симпатичный, он имеет такое вот оригинальное окошко под названием «Палладио». Вот оно в середине, венецианское окно. Там наверху, видите, два таких навершие наличника, то есть окно одно, но как будто их два слитые. В общем, такое редко встречается, по крайней мере, у нас в Уфе, вот этот вот образец венецианского окна. И недавно, к сожалению, какой-то человек проходил мимо этого домика, покрытого рустом. Вот этот вот тоненький слой дерева как бы под кирпич. Кажется, как будто оно кирпичное, но, конечно же, нет. Это просто такое декоративное оформление. Ну а внутри, посмотрите, насколько плотные, толстые, большие бревна, из которых сложен этот, казалось бы, хилый домик.
То есть это на века. Можно в этом убедиться, когда старые дома сносят. На самом деле их даже не получается снести с первого раза. То есть они стонут, они плачут, они сопротивляются. То есть строили раньше гораздо лучше, надежнее, чем сейчас. Поэтому деревянные дома возможно сохранять. Ну и еще о крепости дерева можно судить по тому, из чего строили наш первый водопровод. Как раз Андрей Нефедов, он очень ратовал за проведение городского водопровода. И когда арт-квадрат делали, в начале этой улицы нашли кусок старого дореволюционного водопровода, который был из дерева. Казалось бы, дерево и вода вообще несовместимо, да, но вот эти крепкие породы лиственниц, стволов лиственниц, из которых делался водопровод, они выдерживали всю вот эту влагу. То есть внутри ствола прорубался такой желоб, и очень длинный был этот водопровод от нынешнего аграрного университета до, собственно, Верхней торговой площади. Правда, закапывали изначально эти стволы не глубоко, поэтому зимой они промерзали. Потом их стали закапывать глубже, а потом уже водопровод стал чугунный. Поэтому дерево очень крепкое, на самом деле. Ну, мы видели остатки водопроводов, да, и деревья не окаменели, не сгнили. Отлично выглядят. Да, идемте с вами обратно. Вот здесь мы видим тоже образец деревянного зодчества. Это дом Коломанова. С фасада он сохранился, ну, достаточно так хорошо. Красивая резьба на нем. И он подкрашен арт-квадратом. Ну вот с обратной стороны он... Часы красивые на нем. Да, это уже современный, да. Он немножко покосившийся, конечно, с обратной стороны. Сейчас он выставлен на торги. Возможно, у него найдется инвестор и что-то тоже интересное с ним сделает. А вот эта вот стенка кирпичная. Давайте. Да, показать зрителям. Ага, как раз под часами, видите, стена кирпичная. Это не стена этого дома изначально, он же деревянный, стена кирпичная. Это как раз тоже дома, интересный, да, даже не дома, интересный образец того, как до революции пытались спастись от пожаров. То есть между деревянными строениями ставили такие стены из негорючих материалов, преимущественно из кирпича, чтобы огонь не перекидывался махом с одного на другой. И вот арт-квадрат из каких-то стареньких груд кирпичей воссоздал вот эту вот стену. Называлось это все Брандмауэр, с немецкого от сочетания слов «стена» и «пожар». Для того, чтобы вот нам это было наглядно, интересно было о чем рассказать. Понятно. Я, конечно, часто приезжаю, мне нравится здесь по духу. Мне нравится прям часто? Ну, раз в году, считаю, что часто. Мне нравятся по духу города, которые как бы не переросли в какие-то... Не знаю, у меня друг их называет города непобедившего капитализма, где есть еще дух свободы. Вот, например, Казань уже такой прямо структурированный, выточенный город. По мне так Екатеринбург, он такой жесткий вообще. Еще не был. Вот. А Уфа и Ижевск, они прямо какие-то свободные, расслабленные. Здесь люди вот более счастливые. Я свою жизнь в Москве просто вспоминаю, думаю, у меня же роботом там был. И в Уфе, в Ижевске я просто отдыхаю. В Москву как попадаешь, сразу куда-то бежишь. Да. Все время куда-то бежишь. Да все шутят. Расслабиться там невозможно. Вышел из поезда такой провинциал, и 30 секунд, и ты побежал. Все просто. И ты стал москвич, да. Вот здесь мы остановились возле этого арт-объекта. Это как раз один из объектов многочисленных на территории арт-квадрата. Можете вот сюда ставить. Здесь примерно 41 размер ноги. Называется он «Поцелуй». Его сделали два скульптора, питерский и уфимский. Это их совместная работа. В память о двух людях, Сергей и Елена их звали, которые когда-то здесь жили, в этих дворах, и счастливо дожили, собственно, до золотой свадьбы. Вот в память об этом такой интерактивный арт-объект. Еще один такой же сделан на территории арт-музея в Санкт-Петербурге. По нынешним временам, да, это подвиг. Дожить до золотой свадьбы, это, мне кажется, тяжелее, чем, не знаю, там, просто дожить до 100 лет. Каждая вторая пара в России разводится по статистике. Ну, это еще, я слышал, вообще 80%. В Европе там, наверное, уже, да. Все стали независимыми, сильными, самодостаточными. Это да. Так, и вот, давайте, наверное, повернемся, чтобы за спиной у нас была видна вот эта вот большая красивая роспись под условным названием «Стена моряка». Когда-то это было поместье Устина Устинова, такого купца, который его полностью отдал под, значит, доходный дом, а доходы, то есть деньги за аренду от жителей, которые здесь поселились, они все шли на содержание приютов в Уфе.
Почему ему вздумалось так вот сделать, хотя он строил эту усадьбу для себя? Потому что царь Александр III попал под Харьковом в железнодорожную катастрофу, но чудом его семья спаслась. И вот как бы вдохновившись этим чудом, Устинов решил такой вот благотворительный жест сделать. И благодаря этим средствам уфимские приюты очень неплохо существовали. Куда-то у нас была даже улица Приютская, сейчас она улица Кирова, где был создан первый приют для мальчиков. Ну, а «Стена моряка» называется потому, что здесь наши художники создали такую масштабную роспись. Вот видим здесь мальчик. Вот он. Играющий, да. Мальчик, играющий с корабликом, спиной к нам он стоит. Затем повыше он танцует с девушкой. Туда показывать. Да, вот, действительно. Да. С девушкой своей, значит, будущей женой, наклонил он ее в танце. Затем они с общими детьми уже, значит, провожают мужа и отца в плавание. Ну и вот так вот он путешествует, воплощает свою мечту о море. Этот герой, моряк, он тоже отразился и на люках колодезных на территории арт-квадрата, и всякие еще морские артефакты тоже здесь разбросаны по арт-квадрату, там якорь, еще какие-то предметы. Ну, в общем, память об этой истории. Это тоже на реальных событиях основано. Здесь когда-то, значит, этот моряк проживал. Ну, а если отойти подальше и прищуриться, то можно увидеть огромную голову в профиль героя этой росписи, моряка. Вот этот кораблик у него, значит, кораблик – это как бы трубка курительная у него в зубах. Потом видно там козырек кепки, борода внизу. Видно, да, вот эта вот голова. Да, все понятно. Если зажмуриться, а потом да. посмотрите. Тут надо присматриваться. Да. Ну, понятно, морская тематика, там не только контейнер. Да. Дальше мы с вами переходим к ивент-холлу «Сердце» и фуд-холлу, потому что здесь в холодное время года внутри ивент-холла «Сердце» проходит большинство мероприятий арт-квадрата. Вообще это многофункциональный центр. Видите, здесь можно и позаниматься спортом и зимой, и летом. Зимой каток здесь разворачивается, и значит, какие-то культурные мероприятия, театральные постановки, даже соревнования канатоходцев проходят здесь летом. Когда-то здесь были какие-то склады, гаражи, которые затем были переоблицованы вот таким вот оригинальным материалом. Это бетон под дерево. Нам кажется, что это деревянные дощечки, потому что мы видим здесь следы от сучков. Да? На самом деле такая технология – это на мокрый бетон кладется трафарет с рисунком дерева, и получаются такие как будто бы деревянные досочки. На самом деле простой, не окрашенный бетон. Здесь многое остается вот в таком стиле лофт, так скажем, немножко не причесанное, грубое, чтобы не было вот совсем уж такого прилизанного лоска, чтобы где-то мы могли почувствовать дух времени, приметы времени. Где-то остаются в арт-квадрате какие-то даже выбоины, потеки на стенах, неровности. Все это, так скажем, входит в концепцию. Ну, еще одна роспись с левой стороны, первая, которая в арт-квадрате появилась. Ее нанес Рустем Кубик, казанский художник, которого специально пригласили значит, сюда в 2015 году, чтобы он этот сюжет воплотил. Этот сюжет у него давно был в голове. Мальчик, играющий на флейте. Дело в том, что флейта похожа на наш национальный музыкальный инструмент курай. Курай растет в природе, в готовом виде. Это такой стебель полый внутри. Башкиры проделывали в нем отверстия и как на дудочке играли. Ну и вот этот вот видно, да, вот у мальчика в руках эта флейта, дудочка, из которой вырастают такие большие белые цветы, похожие на, может, орхидеи, может, лилии. Такой вот нежный сюжет этой росписи.
Переходим в следующий сквер, который является самым крупным, и больше всего понадобилось времени на его реставрацию. Почему? Потому что его центром является цеха бывшей фабрики, чайно-рассыпочной фабрики имени Караван. Сейчас в память о тех дореволюционных временах, когда была создана эта фабрика, универмаг, который разместился внутри, тоже носит название «Фабрика». Ну а когда-то это была империя династии купцов немецкого происхождения по фамилии Вагау. Они были владельцами крупной вот этой вот чайно-рассыпочной фабрики. Почему она так называется? Потому что они не производили чай, они его привозили с родины чая, из Китая изначально, а потом еще и из Индии. А здесь рассыпали по красивым коробочкам. Уфа, где очень любят пить чай, ну, как и во всей России, но больше, конечно, в таких мусульманских республиках. Чай с молоком, наш национальный напиток. Не только купцы Вагау занимались производством чая, еще и многие другие, но вот империя Вагау была самая крупная. На этом чае, собственно, Вагау и разбогатели. Когда-то чай везли, значит, на верблюдах по большому такому чайному караванному пути, поэтому и называлась фабрика общества «Караван». Чай раскладывался в такие большие чибики, как они назывались, из плетеные такие из камыша или из травы. Внутри они выкладывались шерстью, и еще чайные листы перекладывались тонкой бумагой, чтобы они сохранялись. И вот чем дольше его везли, тем лучше, потому что он там настаивался и как-то по-особому раскрывался. То есть по железной дороге или по морю было уже гораздо дешевле этот чай, потому что он там впитывал влагу, либо он не успевал раскрываться. Но вот лучший поэтому путь был караванный. Вот квадратик, да. Да, квадратик, еще одна фотозона. Ну, а у нас за спиной уже вид на Хакимовскую мечеть, 4-ю соборную мечеть. При ней еще было медресе, тоже называлось оно Хакимия по, значит, имени того, кто вложил средства, то есть Абдулатифа Хакимова. Она была открыта в 1908 году и полностью закрыта в 1930. То есть вот этот был пик борьбы с религией, когда многие церкви, мечети были практически уничтожены или приспособлены под что-то другое. То есть там активно создавались какие-то, могли там овощехранилище сделать или конюшню, или что угодно. Вот. Хакимовской мечети, ну, можно сказать, повезло, потому что утрачена была ее только вот эта вот главная красота, вот эти два минарета больших, две башенки. На них выходит муэдзин и на балкончик и призывает верующих к молитве. Они полностью исчезли, оставалась в эксплуатации только центральная часть здания, где находился сначала клуб фабрики рабочих 8 марта, затем тюрьма, и затем долгое время там сидели представители Башкирэнерго. Мало того, они рядом построили еще трансформаторную станцию, которая, ну, тоже не очень хорошо на здание влияла. Там были выбиты окна, естественно, утрачены интерьеры тоже. И вот уже в наше постсоветское время нашелся инвестор, который начал потихоньку мечеть воссоздавать. Ну а когда уже Арт-Квадрат присоединился, значит, к ее воссозданию, то вот она обрела такой вид практически исторический. Если посмотреть на фотографии старые, то можно увидеть, что примерно так эта мечеть и выглядела. Ну а вот эти вот приметы истории как раз на этой стене тоже видны. Вот эти вот выбоины, как будто здесь кто-то стрелял, да, на самом деле никто не стрелял, просто кирпич уже частично от времени утрачен. Само здание фабрики тоже благодаря Арт-Квадрату приобрело исторический вид далеко не сразу. То есть мы даже не знали, что это здание из кирпича, потому что уже в постсоветское время оно было закрыто большими листами сайдинга серого. Также здесь была реклама, вывески, такое вот типичное визуальное замусоривание в стиле 90-х, нулевых. Здесь находился большой магазин техно по продаже электроники, и мы не подозревали, что это здание дореволюционное, что оно в кирпичном стиле. Это уже все демонтировал Арт-Квадрат, когда они, значит, это здание получили.
Да, и вот помимо цехов, как они были, еще построена вот эта вот большая винтовая лестница. С этой лестницы можно попадать, значит, на разные этажи этого здания. Ну а после революции, кстати, в этом здании тоже была фабрика, только уже другая. Обувная фабрика имени Ворошилова, где делали, значит, кирзовые сапоги для солдат, калоши, очень актуальная обувь для уфимцев, потому что было до революции довольно грязно, булыжная мостовая очень мало где была, и даже сохранилась легенда о том, что на Верхней Торговой нашей площади мужик утонул вместе с телегой. То есть можно судить, насколько здесь было грязно. Сейчас я смотрю, у нас просто новые таблички повесили. Смотрю, что здесь. Вот, да, мы с вами вышли из арт-квадрата и двигаемся по улице Коммунистической. Это она так называется сейчас. А вообще улица сменила целых 5 названий. Первое ее название было не очень веселое, она называлась Кладбищенская, потому что здесь рядом было кладбище. А через несколько кварталов была церковь Успения Божией Матери, поэтому второе, я считаю, самое удачное название этой улицы – Успенская. Очень такое романтичное, красивое, но сейчас, видимо, уже не актуально. Было бы, потому что церкви этой уже нет. И еще 2 названия было в советское время. Первое – это улица Егора Сазонова, такой был революционер, а затем улица Сталина. В 1937 году ее так назвали, этот вот знаковый, грустный 1937 год. А затем уже в 60-е годы, после 20-го съезда, после развенчания культа личности Сталина, все улицы Сталина в СССР переименовали в улицы коммунистические. То есть наша коммунистическая не единственная. Ну, вот это такое нейтральное название было придумано. Также демонтировали памятник Сталину, который был у нас вот за Гостиным двором. То есть их было 2. С этой стороны сквер Ленина с памятником Ленину. Кстати, первый памятник Ленину у нас в СССР возник в 1924 году. А с той стороны памятник Сталину. А сейчас его уже нет. А Ленин у нас восстановлен. Ну, еще в Уфе был такой рейс Андропов-Устинов. Сейчас переименовали в Устинова, а Уфу, по-моему, в Андропово. И рейс такой был, одного покойника к другому. Нет, Уфу не переименовывали ни разу. Да, какой город? Тогда я что? Какой город переименовали? Сейчас не вспомню. Сейчас Устинов переименовали, а какой-то город в Андропов. Но это было буквально на несколько месяцев. Да, это все недолго было, поэтому я не запомнила. Но до сих пор идут споры, да, например, вот Вятка, Киров. Половина жителей хотела бы, чтобы Вятка вернулась, но вот и за Киров вроде немало. Но это, конечно, проблема переименования улиц, возвращения старых названий. Где-то это оправдано, вот как улица Бекетовская, как в арт-квадрате. Успенская бы тоже неплохо бы звучала. Были неблагозвучные, конечно, как Жандармская и Тюремная. 2 такие улицы у нас были. Там как раз музей Ленина теперешний стоит, а когда-то там Надежда Константиновна Крупская пребывала в ссылке. Она тоже прикалывалась, что вот она живет в доме вот, на пересечении Жандармской и Тюремной. Двойные названия. То есть пишут улица там Ленина, до революции сразу такая дореволюционная табличка подписана, до революции такая-то. Ну, то есть можно же выйти. Ну, тоже тема, но не знаю, мне кажется, не очень-то читают. А вот смотрите, на человеке тоже наши 3 шурупа Эфе написано на футболке. Так что это наш неофициальный игровой символ. У нас есть целая фирма Дам-Дам, которая выпускает футболки и кепки с этими 3 шурупами. Запатентовано кем-то? Нет, насколько я знаю, пользуются все. Да, это идея. Вот, следующее, значит, здание, которое мы видим перед собой, это Дом офицеров. Сегодня проезжали его, да. И тут были и белые офицеры, да, и красные. Да. Но он был купеческий изначально, его же изначальное предназначение было... Что вы запомнили? Так, по-моему, хлебопекарня была. Нет, это был просто доходный дом Паршинов. Да. Да, была гостиница Большая Сибирская, на 50 номеров гостиница. Ну, здесь вообще вокруг Торговой площади, естественно, максимум было гостиниц и оренбургские номера, и вот Большая Сибирская, Метрополь.
и некоторые другие. Ну и здание, да, богатой историей. Мало того, что здесь некоторое время заседала Уфимская директория, то есть планировалось, что отсюда пойдет вот это вот белое сопротивление большевистской власти, которая пыталась укорениться. А восстание здесь было одно? Ну, то есть у Ижевского восстания было два, а Уфимское одно было. С приходом Колчака. Но потом, да, Колчак изгнал белых и засел тоже в этом же самом здании. Где он был и белый. Да, видите, сколько вот здесь табличек. Здесь Ярослав Гашек, автор «Солдата Швейка», выступал. И затем вот Александр Фадеев тоже. Не знал, что у него была такая, что он принимал участие. Да, ну здесь уже был, значит, и кинотеатр, и концертный зал, и Константин Бальмонт здесь читал стихи в свое время. То есть это и с политической историей связано Уфы, это здание, и с культурной. А потом здесь восстание, то есть красных узнали только в 18 году. Да. Рокоссовский, кстати, избежал участи повоевать с Колчаком, потому что его перебросили сюда. У Гашека жена вроде из Уфы была, да? Стоп. Русскую он взял себе тут. Да, связан он, поэтому он здесь появлялся. А он же он пережил Первую мировую войну, получается. Я думал, не дописал же он Швейка. Не дописал, верно. Ну, посмотрите, в каком состоянии вот некоторые здания, да? По сравнению с арт-квадратом, которые... Ну, я скажу, что у Питера нет денег до сих пор отреставрировать. Ну, в Питере сколько памятников? У нас же не столько. Хотя, по статистике, где-то 400. Вот интересное здание 1900 года. Вот то вот серенькое. А когда-то здесь была пивная лавка Вольмута, хозяин этого заведения. А в советское время кинотеатр Матросова. Детский кинотеатр. Пионерский даже он назывался, который многие помнят. Здесь пока как бы был кинотеатр это повторного фильма, то есть все фильмы, которые уже отгремели в основных кинотеатрах, потом попадали сюда. Ну и, конечно, детский репертуар. По много раз детишки сюда бегали на свои фильмы. Сейчас там танцевальная студия находится, а когда-то вот пивная лавка была. Ну, я гуляю, смотрю по сторонам, на самом деле не так все плохо. Вот, кстати, ремонтируют. Нет, я бы сказал, что даже по некоторым городам, я уж молчу пока про Ижевск, не знаю, на камеру это вообще можно вставлять, но Уфа очень ухоженный город. Ну, он прямо всех городов, которые я посмотрел, достаточно хорошо ухоженный. Но к тому же он еще и зеленый, и довольно чистый, но это по отзывам других туристов. А то, что зеленый, он когда-то в СССР был вторым по номеру, по зелени. Ижевск тоже зеленый мне нравится, поэтому они, видимо, живые. Вот. А вот этот дом мы с волонтерами будем в этом году красить, приводить в порядок, восстанавливать детали. Значит, Довлатов Сергей Донатович, сын Доната Мечика и Ноны Довлатовой. Приехали они сюда в 1941 году, причем приехала, скорее, можно сказать, мама с сыном, потому что в Ленинграде, там началась война, потребовалась эвакуация. Отец был эвакуирован в Новосибирск, а беременная его жена договорилась со своей сестрой, которая была в близких отношениях с одним чекистом, и он устроил их сюда в эвакуацию в дом, принадлежащий НКВД. Вот это адрес Гоголя, 56, дом для работников НКВД. И ее просто поселили в одну из комнат квартиры, где, в общем, жил этот самый знакомый НКВДшник ее сестры. Нам и сюда. Вот. И таким образом около года они здесь находились. Собственно, Сергей Донатович здесь и родился, значит, в этом доме. Ну, естественно, никаких воспоминаний у него, да, об этом не осталось. Но мы считаем, что он наш земляк. Конечно, отношение было неоднозначное. В советское время никто об этом не вспоминал, потому что он же был эмигрант. Он эмигрировал в 70-е годы в США. В США, кстати, есть одно из авеню, носящих его имя. Там он написал 12 книг, печатался в Нью-Йоркере. Это
как бы большой успех и для местных-то писателей, тем более для писателей-иммигрантов. Ну и самые его известные произведения, там «Ремесло», «Зона», «Чемодан» и так далее. Но вот здесь вот как раз воспроизведены иллюстрации одной из изданий его книг, дословно. А вот этот вот сюжет рассказывает о мифической истории, который, скорее всего, сам Сергей Донатович и придумал. Он придумал, что когда-то мама, гуляя с ним, с маленьким, в коляске, по, значит, этим улицам, встретила еще одного известного писателя, Андрея Платонова. Вот он в шляпе и в пиджаке, который тоже во время эвакуации жил в Уфе, на улице Амурской. И он, значит, наклонился к ребенку и ущипнул его за щечку. И таким образом он считает, что он ему благословил как бы на писательскую деятельность. Ну, конечно, может, это он и сам придумал на самом деле, но история красивая. В общем, стоило ее придумать. Классно. Красивые граффити, прям шикарно. Значит, это тоже исключительно работа активистов, любителей Довлатова, потому что, как я уже сказала, не очень поощрялось властями и в советское время, и в постсоветское, и снова вот эта вот история тоже теперь уже иноагенты, а не враги народа. К тому же постоянно задавались вопросом башкирские власти, а что же он написал о Башкирии? Он ни строчки о Башкирии не написал. Что он должен был написать? Ему и года не было, когда они отсюда уже поехали в Новосибирск дальше в эвакуацию. Петр Ильич Чайковский вспоминал вот свое детство. Но да, кстати, ни одного произведения есть, но у меня просто есть воспоминания. В 2011 году на, значит, фасаде этого дома сделали табличку мемориальную, и там ошиблись, написали, что они здесь до 1944 года были. На самом деле до 1942, когда вот младенец родился, немножко окреп, и они поехали дальше. Ну а в 80-летие как раз писателя был создан этот двор. Активисты, придумал его Артем Шарафудинов, Артур Рахметов, Юрий Малафеев, в общем, там целая группа, которые, значит, ратовали за этот двор и вот привлекли художников, которые бы здесь создали в этом таком немножко типично питерском дворе, для Уфы не свойственны вот такие вот дворовые пространства, создали такую интересную композицию, начиная вот от арки и дальше. С правой стороны мы видим двух друзей, потому что Довлатов дружил с Иосифом Бродским, и вот здесь они вдвоем изображены. Вот бородатый, собственно, Довлатов. Видно, да, вот эти окошки, это как бы глаза. Очки такие. Да, писателей. И Бродский, естественно, с цитатами его самого известного стихотворения «Не выходи из комнаты, не совершай ошибку». Вот они здесь запечатлены. А если получится посмотреть наверх, вот там наверху как раз аист несет маленького, но уже бородатого Сережу Довлатова значит, в пеленках. Это как раз вот над подъездом, где, собственно, и жили они с мамой. Круто. Идемте с вами дальше. Дальше целая стена, воссоздающая атмосферу тех лет. И стопочка книжек с его произведениями. Уютное, хорошее время, на самом деле, я считаю. Наверное, для людей. Вот одно из его известнейших тоже произведений «Чемодан». Да, можно развернуться, вот, чтобы люди видели. Давайте. Вот эту всю красоту. «Чемодан», где он рассуждает о том, что человек, когда куда-то переезжает, должен как минимум 3 чемодана иметь нажитого имущества. Но когда Довлатов эмигрировал, у него накопился только 1 чемодан. Ну, с чем он грустил и говорил, ну что я как какой-то неприкаянный. Всего 1 чемодан нажитого имущества, а надо как минимум 3. В общем, знаю, его это огорчало. Переезжавший 4 раза в своей жизни. Да, это кошмар. Не, все выкидываешь и такой, все купить надо на новом месте. Это верно, да. Нужен только инструмент свой, там, для скрипача скрипка, для программиста ноутбук, не знаю, для фотографа фотоаппарат, и тоже ноутбук, и все. А дальше ты просто меняешь вещи, меняешь этот... Сколько раз так уезжал? На год, на 2, и потом там все это привозишь, все в посылках присылаешь, и потом выкидываешь или раздаришь, и, в принципе, 1 чемодан – это идеально. Ну или так. И еще один арт-объект на территории двора – это вот эта вот
раскрытая книга, опять же с отрывком. Это прямо в подвале они сделали. Ну вот, да. Подвал перекрыли. Из этой, я не знаю, как бы крыши подвала, да. Или нет? Оно железный, да. Просто, нас от Сталина. просто такая визуальная. Ну, она помятая, эта крыша, и как раз поэтому похожа на странички. Как отсыревшая книга. Да, вот. очень здорово Вот получилось. Видно, да, класс. Надо сказать, что активисты много лет, литераторы до этого 3 сентября, в день рождения Довлатова, обязательно приходили в этот двор. Это еще до того, как что-то здесь было сделано. И там читали свои стихи, и неформально вот так отмечали день рождения Довлатова. А потом они стали ратовать за то, чтобы и здесь сделали двор, и чтобы мемориальную табличку повесили в 2011 году. А сейчас еще хотят активисты пойти дальше и назвать Довлатовский переулок где-нибудь здесь, вблизи этого двора. Знаешь, в Москве был, там есть театр «Сказки нашего двора». Ага. И они летом перекрывают двор и делают постановки прямо во дворе. То есть у них нет театра как такового. О, вот здорово. Люблю такие инициативы. И, ага. может быть, им просто вот здесь вот проводить сцену и постановки. Чисто летняя вот такая Да, тема. я думаю, надо идти дальше в Ну, он же написал, можно в взять жизни этого двора. Да, и просто здесь делать постановки. Жильцы, не думаю, не будут против, если их спектакль будут проводить. Будут продавать эти билеты в свои эти квартиры, чтобы посмотрели. Это да. Ну, вот такая вот. По-моему, это тоже цитата из «Ремесла». Позвони мне, ради бога, через время протяни, голос тихий и глубокий,